Впервые в жизни я забашлял денег в проект на Кикстартере. Ну и знаешь что? В принципе, круто, ну за исключением сроков. Мне все понравилось. Здорово, нерды, меня зовут Илья, и на этом канале я трещу про всякое из мира IT, как выжить, как жить, как развиваться и все такое. Короче, подписывайтесь, ставьте лайки, а мы погнали. Помнишь, в одном из видосов, вот здесь его можно посмотреть, я рассказывал о том, что если у тебя есть какие-то деньги, и ты вроде как хочешь развиваться в программировании, то лучше всего эти деньги потратить на процессоры, оперативки, SSD-шки. Мы еще выбирали операционную систему. И там я сказал, что в последнюю очередь нужно деньги тратить на всякую периферию, типа клавиатурок и мышек. И знаешь что? Я соврал. Блин, я нереально обожаю юзать всяческие крутые клавиатурки и мышки. И с этим, ну сколько себя помню, в общем-то, я этим и страдаю. Апофеозом случалось то, что как-то раз я себе купил трекбол. Ну, смог я, наверное, недели две, и он быстренько ушел на Авито, но тем не менее, я эту штуку юзал, и она странная. Но некоторое время назад я немножко угорел по механическим клавиатурам. В частности, я видел у пары коллег такие штуки, мне забавляло то, как они звучат, и выглядело это офигительно круто. Ну и я подумал, а чё мне, собственно, самому такой же не обзавестись. Сначала были какие-то жалкие потуги, типа купить какой-нибудь Logitech или что-нибудь уже готовое, но точно, абсолютно, я для себя тогда уяснил, что мне не хочется нырять в этот удивительный конструктор с паяльником и святым духом, когда тебе нужно что-то заказать на Алиэкспрессе, типа печатную плату, потом еще кнопочек заказать, потом все это дело собрать, и это вообще дикий геморрой. Хотелось найти что-то такое, что просто типа приехало, достаешь из коробки, подключаешь к компьютеру и можешь этим пользоваться. Ну и, в общем-то, год назад я такую железку нашел, это была железка Keychron K2. Вуаля, вот она, пожалуйста. Все их вещи, присущие механическим клавиатурам, здесь из коробки, то есть звук. Ну, что самое главное, она из коробки прямо с раскладкой под Mac и возможностью подключения к компьютеру по Bluetooth, что на самом деле достаточно редкое в мире механических клавиатур. Но было две вещи, которые в ней меня очень сильно раздражали. Вещь номер один – это то, что она имеет достаточно высокий профиль, и когда ты печатаешь, у тебя волей-неволей затекает запястье. Ну и это решается достаточно просто, типа что-нибудь надо подложить под запястье. И это что-нибудь стоит немного. А вторая вещь, которая меня в ней очень сильно бесит, это то, что у нее раскладка с тарелками утопленными как бы в основную раскладку. Она даже как-то называется, скорее всего. Но суть в том, что когда ты печатаешь вслепую, зачастую мизинец тебя тянется куда-то в бок, ты промахиваешься, и поэтому ты раздражаешься, теряешь время. А это, в общем-то, самое плохое, чего я постоянно стараюсь избегать. Ну, в общем-то, летом пришла мне на почту рассылочка от Keychron о том, что мы запускаем новую версию клавиатуры Keychron K8. Она имеет нормальную раскладку. Ну, я подумал, что бы, собственно, не попробовать. Тем более, что K2, за исключением этих двух вещей, меня вообще суперски устраивало, ну, а ценник не такой уж прямо неподъемный. Вот я зашел на Kickstarter, вложил туда денег и ждал. Ну, к слову сказать, привет Рашке, почему-то ждал я месяца, наверное, на 3 дольше, чем ждали все остальные. Пришла она ко мне в конце октября только. Ну и, в общем-то, вуаля, коробочка с клавиатурой. Давай посмотрим, что внутри. Коробка в пакете. Сейчас надо ее порезать. Барабанная дробь, открываем. Так, что тут внутри? Так, это не надо. Так, бумажка со всякими раскладками. Какие комбинации клавиш что делают, как переключать цветовые режимы, подсветки, как подключить Bluetooth. Желтый вкладыш с информацией о том, какие свечи у меня стоят. В моем случае, как я уже говорил, это брауны. USB-C кабель. Блин, обидно очень, что он с одной стороны USB-C, с другой стороны обычный, как он там называется, AB. Могли бы уже C положить. Запасные кейкэпы. Там есть оранжевенькие для подсветки. С
съемники, 2 съемника, один для клавиш, другой для свечей. И вуаля, сама клавиатура. Еще какая-то бумажка. Так, это все не нужно. Под пластиковой защитой. Ну, собственно, вот она. Пожалуйста, что мы имеем тут? Нажимается. Вроде все приятно. Тактильная отдача немножко поменялась, потому что свечи вроде как новенькие у них. Блин, обидно, конечно, что профиль остался таким же высоким. Все-таки, по ходу дела, придется мне покупать еще какую-то дополнительную подставку под свои руки, чтобы они не затекали. Но, с другой стороны, поживем, увидим, как мне живется с новой раскладкой. Кажется мне, что все будет, в общем-то, круто, потому что мизинец, как у меня продолжал тянуться куда-то вправо, так он и будет продолжаться. Но, слава богу, в новой клавиатуре на месте, куда тянется мой мизинец, теперь будут кнопки, и это круто. Ход клавиш и тактильные ощущения немножко поменялись, потому что они сделали новые свечи, и в частности, когда ты заказываешь, ты можешь там указать, какую именно конфигурацию свечей ты хочешь. Я остановился на браунах, мне брауны как-то ближе всего. Многие, я знаю, юзают блю, голубые, ну, как бы вкусовщина. Надо пробовать, смотреть, тем более, вроде как на Алиэкспрессе можно целые тестеры этих свечей заказать, посмотреть, какой тебе подойдет больше всего. Но, короче, старую клавиатуру теперь ждет Авито. Меня ждет тестирование новой, уже полноценное, нормальное. Попробую на ней что-нибудь попечатать. Ну, собственно, вот, вы крутые. Всем спасибо, пока.